Много лет назад в небольшом провинциальном городке жила семья, где каждая встреча за столом напоминала о силе традиций. Молодой зять по имени Андрей был человеком спокойным, рассудительным и по-настоящему преданным своей жене. Но у судьбы свои линии, свои тайные узоры, которые порой выводят нас на совсем неожиданные дороги. Теща Андрея, Мария Ивановна, женщина в возрасте, но с удивительной силой характера, всегда была для него чем-то большим, чем просто мать его жены. Она умела слушать, ее советы попадали прямо в сердце, и в ее глазах светилась особая мудрость, которой часто не хватало его ровесникам. Андрей относился к ней с уважением, но где-то в глубине души его тянуло к этой женщине сильнее, чем он хотел себе признаться. Их история начиналась обыденно. Он помогал ей по дому, починить скрипучую дверь, вынести мешки с картошкой в погреб, прибить полку. Для него это было делом привычным, но для нее знаком заботы и внимания. Каждый раз, когда она благодарила его легкой улыбкой, у Андрея внутри что-то странно отзывалось. Мария Ивановна жила одна, ее муж давно ушел из жизни, и одиночество становилось ее постоянным спутником. Вечерами, когда дочь Андрея задерживалась на работе, он часто оказывался в обществе тещи. Они пили чай на маленькой кухне, где пахло свежим хлебом и травяными сборами. Она рассказывала истории молодости, вспоминала танцы в Доме культуры, первую любовь, те времена, когда деревья были выше и трава зеленее. Сначала Андрей слушал ее как обычный собеседник, но постепенно в ее рассказах он начал видеть глубину, красоту души, которую раньше не замечал. Его тянуло слушать ее все больше, как будто в этих воспоминаниях он находил ответы на собственные вопросы. Однажды вечером, когда за окном лил дождь, а гром то и дело вспыхивал где-то вдалеке, они снова сидели вдвоем на кухне. Свет настольной лампы падал мягко, и ее лицо казалось особенно теплым, почти светящимся. Она протянула ему чашку с чаем и сказала: «Ты знаешь, Андрюша, мне всегда казалось, что твоя душа взрослее, чем у других». Эти слова тронули его сильнее, чем он ожидал. В груди что-то перевернулось. Он взглянул на нее иначе, не как на тещу, а как на женщину, которая могла бы быть его другом, его опорой и, может быть, чем-то большим. Но он тут же отогнал мысль. Ведь это казалось невозможным. У него была жена, у нее роль матери. Но именно невозможное всегда тянет сильнее всего. С того вечера Андрей стал ловить себя на том, что думает о Марии Ивановне чаще, чем следовало. Ее голос, ее привычка поправлять прядь волос, ее руки, натруженные, но такие мягкие, все это запоминалось. Он начинал ждать встреч с ней, хотя и боялся признаться себе в этом. С другой стороны, и она чувствовала перемены. Ее сердце, давно уснувшее, снова оживало. Она стала чаще смотреть на него не как на мужа своей дочери, а как на мужчину, внимательного, заботливого, настоящего. И от этого ей становилось страшно и радостно одновременно. Их взгляды начали задерживаться дольше, чем раньше. Их разговоры становились глубже, а паузы — красноречивее слов. В каждом таком моменте зрело что-то, что могло перевернуть их жизни. Однажды, когда дочь Андрея снова задержалась, Мария Ивановна вынесла на стол домашний пирог и налила в бокалы вина. Он поднял свой бокал. «За вас, Мария Ивановна, за вашу доброту». Она улыбнулась, и ее глаза вдруг блеснули какой-то давно забытой нежностью. В ту ночь дождь снова барабанил по подоконнику, а в их сердцах росло напряжение, которое невозможно было не заметить. Они оба понимали, еще один шаг, и возврата не будет. Но пока они сидели напротив друг друга, молчали и делали вид, что все остается прежним. Хотя каждый из них знал, уже ничего не будет как раньше. После того вечера, когда в воздухе повисло что-то новое, Андрей пытался убедить себя, что это всего лишь фантазия, игра воображения. Он говорил себе: «Ты просто устал, просто слишком часто бываешь рядом с ней». Но стоило снова оказаться у Марии Ивановны дома, как мысли рушили все оправдания.
Дочь, его жена, все чаще задерживалась на работе или у подруг. Семейная жизнь постепенно превращалась в рутину. Короткие разговоры, редкие ужины, равнодушные взгляды. Андрей старался не жаловаться, ведь так бывает у многих. Но именно в такие минуты ему особенно не хватало тепла, и это тепло он чувствовал у тещи. Мария Ивановна, сама того не желая, начинала искать его глазами чаще, чем раньше. Ее сердце, которое долгие годы жило только воспоминаниями, теперь откликалось на его шаги, на его голос. И хотя разум подсказывал ей, это неправильно, нельзя даже думать об этом, душа жаждала общения с ним. Они стали чаще находить поводы оставаться наедине. Андрей мог зайти просто помочь с лампочкой, посмотреть телевизор, пока ждет жену, или попить чаю. И каждый раз эти встречи затягивались. В комнате становилось тихо, и тишина наполнялась особым напряжением. «Андрей», — как-то сказала она, когда он мыл за нее посуду, — «ты слишком много делаешь для меня. Я ведь не заслужила такого внимания». Он поднял взгляд и ответил: «Не говорите так, Мария Ивановна. Вы заслужили гораздо больше». Она отвела глаза, но в ее сердце эти слова остались, как маленькая искра, которая разгорается все сильнее. С каждым днем они становились ближе. Он замечал ее привычки, как она хмурит брови, когда о чем-то задумывается, как тихо напевает старые песни, пока готовит ужин. Она же видела в нем заботливого мужчину, которому можно доверять. Но чем сильнее крепла их привязанность, тем больше становилось страха. Они оба понимали, что играют с огнем. Для нее он был мужем дочери. Для него она была второй матерью. Нарушить эту грань значит перечеркнуть все. И все же судьба снова подтолкнула их к опасной черте. Однажды летом в городе отключили свет. Вечером, когда Андрей зашел к Марии Ивановне, квартира была погружена во тьму. Она зажгла свечи, и мягкий огонь танцевал на ее лице, делая его удивительно молодым. «Как давно я не видела такого вечера», — сказала она. «В юности мы часто сидели при свечах, когда не было электричества. Все казалось волшебным». Он улыбнулся. «А сейчас разве не так?» Их глаза встретились. Секунды казались вечностью. И именно тогда Андрей впервые понял, если он сейчас протянет руку, она не оттолкнет его. Но он сдержался. Он боялся разрушить то хрупкое, что между ними возникло. Они сидели рядом, молча слушая, как за окном стрекочут сверчки. На следующее утро Андрей проснулся с тяжестью в душе. Он понимал, что чувства становятся слишком сильными. И все же он снова пошел к ней, под предлогом помочь отнести сумки с рынка. Когда они вошли в квартиру, он поставил пакеты на стол и вдруг заметил, как ее руки дрожат. Она пыталась скрыть волнение, но глаза выдавали ее. «Мария Ивановна», — начал он, но не смог продолжить. «Не надо», — перебила она тихо. «Не говори. Я все понимаю». Они замолчали. В комнате было слышно только тиканье старых часов. И в это мгновение между ними возникла невидимая связь, которая уже не позволяла отступить. С этого дня каждый их разговор, каждый взгляд, каждый жест имел другое значение. Они еще пытались держать дистанцию, но внутренне знали, неизбежный момент все ближе. С каждым днем напряжение росло. Андрей все меньше находил общий язык с женой. Она стала холодной, часто занята делами, на вопросы отвечала коротко, а на заботу реагировала равнодушием. Андрей чувствовал, что в их браке исчезло то самое тепло, ради которого он когда-то решился на семью. В то же время рядом была Мария Ивановна. Она понимала его без слов. В ее присутствии он снова ощущал себя нужным, ценным, живым. Когда он приходил к ней, то будто попадал в другой мир, где его слушают, где ему улыбаются, где он может быть самим собой. И вот однажды в тихий вечер, когда жена уехала в командировку, Андрей задержался у тещи дольше обычного.
Они пили чай, разговаривали о жизни, о том, как быстро летит время. «Знаешь, Андруша», — сказала она задумчиво, — «иногда я думаю, может, моя жизнь уже прошла зря. Столько лет в заботах о счастье, как будто и не было». Он посмотрел на нее внимательно. «Не говорите так. Вы особенная. И счастье еще впереди». Ее глаза блеснули, и она впервые не отвела взгляда. Между ними повисла тишина. Он видел ее дрожащие губы, чувствовал тепло, исходящее от ее плеча, и не выдержал, осторожно коснулся ее руки. Она не убрала ее. Наоборот, сжала его пальцы. «Андрей», — прошептала она, — «мы делаем что-то очень опасное». «Я знаю», — ответил он. «Но я не могу иначе». Их руки оставались сплетенными. Сердца стучали так громко, что казалось, их можно услышать в соседней комнате. В тот момент Мария Ивановна поднялась и пошла к окну. Она стояла спиной, пытаясь собраться с мыслями. Андрей подошел ближе. Он чувствовал, что еще шаг, и пути назад не будет. Она обернулась. На ее лице смешались страх, вина и нежность. «Мы не имеем права», — сказала она, но голос ее дрожал. «А сердце имеет право?» — тихо спросил он. Она не ответила словами. Только слезы блеснули в ее глазах. Андрей осторожно коснулся ее щеки, вытер слезу, и это прикосновение стало переломным. Время словно остановилось. За окном гудел ветер, где-то вдали лаяла собака, но для них мир перестал существовать. Они сидели рядом до поздней ночи. Он держал ее за руку, она позволяла. Их разговоры становились все тише, все интимнее, а паузы все громче. И именно в ту ночь впервые случилось то, что они оба боялись и ждали. Не слова, а взгляды, не обещания, а чувства сделали все за них. А на утро они долго сидели молча, не зная, что сказать. Взглядов было достаточно, чтобы понять, теперь они связаны тайной, которая навсегда изменит их жизнь. Мария Ивановна тихо сказала: «Андрей, это наша ошибка, но почему тогда я чувствую себя живой впервые за много лет?» Он ответил: «Может быть, это не ошибка. Может быть, это судьба». Она не нашла, что ответить. Только вздохнула и положила голову ему на плечо. И в этот момент они оба поняли, пути назад уже нет. Секрет, который теперь связывал Андрея и Марию Ивановну, становился тяжелым грузом и сладким искушением одновременно. С одной стороны, они прекрасно понимали, что переступили черту, которую нельзя было пересекать. С другой, каждый новый день без друг друга превращался в мучение. Андрей все чаще находил поводы приходить к ней. То телевизор не работает, то нужно помочь с покупками, то просто проверить, как вы себя чувствуете. И каждый раз их встречи становились длиннее, разговоры, откровения, взгляды, теплее. Мария Ивановна, хоть и старалась держать себя в руках, чувствовала, что сердце ее больше не принадлежит ей самой. Она давно не знала, что значит ждать кого-то с нетерпением, волноваться от каждого звонка в дверь, улыбаться без причины. Но теперь все это вернулось. И вместе с этим пришел страх. «Андрей», — сказала она однажды вечером, когда они сидели на кухне при тусклом свете настольной лампы, — «мы играем с огнем. Если кто-то узнает, это конец для всех нас». Он положил ладонь на ее руку. «Я знаю. Но разве можно бороться с тем, что внутри?» Она долго молчала, и только часы на стене отсчитывали время. Наконец, она вздохнула. «Мы должны остановиться. А ты сможешь?» — спросил он, заглядывая ей в глаза. Она отвела взгляд и не ответила. С этого вечера они решили держаться подальше друг от друга. Но чем больше они старались, тем сильнее становилось притяжение. Через неделю случилось то, что окончательно перевернуло все. Жена Андрея внезапно уехала к подруге в другой город. В доме Марии Ивановны оставался недочищенный огород, и она позвонила зятю, попросила помочь. Он пришел,
Они вместе копали землю, смеялись, вспоминали прошлое лето. Когда работа закончилась, они зашли в дом и, уставшие, сели отдыхать. Мария Ивановна достала компот и хлеб, они ели молча, будто оба понимали, что сейчас произойдет. И тогда Андрей поднялся, подошел к ней и тихо сказал: «Я не могу больше притворяться». Она посмотрела на него и не отвернулась. Их сердца в тот момент били так сильно, что слова оказались лишними. Все произошло естественно, словно они только этого и ждали. Позже, когда ночь окутала дом тишиной, Мария Ивановна сидела, обняв колени, и шептала: «Господи, что же мы натворили?» Андрей сел рядом, взял ее руку. «Мы не сделали ничего плохого, если это любовь». Она заплакала, спрятав лицо на его плече. И в этих слезах было все: и вина, и счастье, и страх. Наутро они договорились: никто и никогда не должен узнать об их тайне. Но в глубине души каждый понимал, скрывать это долго не удастся. Ведь глаза выдают все. А их глаза теперь светились особым огнем, который трудно спрятать. Секрет, который связывал Андрея и Марию Ивановну, рос словно снежный ком. Каждый их взгляд, каждая улыбка — все это становилось все труднее скрывать. Они старались быть осторожными, но страсть уже жила в их сердцах, и прятать ее становилось невозможным. Жена Андрея начинала что-то подозревать. Она замечала, что муж стал чаще задерживаться у матери, что его глаза оживают именно тогда, когда он говорит о ней. Сначала она списывала это на простую заботу, но интуиция женщины все чаще подсказывала ей: здесь что-то не так. Однажды вечером она неожиданно вернулась домой раньше обычного. Андрей как раз сидел на кухне у тещи, они тихо разговаривали и смеялись. И хотя ничего предосудительного в тот момент не происходило, ее сердце ухватило эту картину как доказательство. «Что вы тут делаете?» — резко спросила она, входя на кухню. Мария Ивановна замялась, в глазах мелькнул страх. Андрей попытался объяснить: «Мы просто разговаривали». Но голос его дрогнул, и это предательство не укрылось от внимательного взгляда жены. С того дня начались подозрения, недомолвки, скандалы. Жена Андрея все чаще задавала вопросы, ловила его на словах, пыталась вывести на чистую воду. Андрей же мучился. Он любил жену по-своему, но сердце уже принадлежало ее матери. Мария Ивановна страдала еще больше. Она понимала, что в любой момент все может раскрыться. Ее терзала совесть: как она могла допустить такое? Как могла поставить под удар и семью дочери, и собственное имя? Но когда Андрей был рядом, все эти мысли растворялись. С ним она чувствовала себя молодой, нужной, любимой. И вот наступил день, который решил все. Жена Андрея вернулась домой неожиданно и застала их вместе. Не было ни объятий, ни поцелуев, они просто сидели рядом, держа друг друга за руки. Но этого оказалось достаточно. «Теперь все ясно», — сказала она ледяным голосом. «Вы оба предали меня». Слезы наполнили ее глаза, и она выбежала из квартиры. Андрей кинулся за ней, но она захлопнула дверь перед его лицом. Тишина навалилась на кухню. Мария Ивановна дрожащим голосом произнесла: «Все кончено, Андрей. Мы разрушили ее жизнь». Он опустил голову. «Но я не жалею. Потому что впервые в жизни я понял, что значит любить». Она посмотрела на него долго и тяжело. В ее глазах смешалось все: боль, вина, любовь. Прошли недели. Жена Андрея уехала к подруге, потом к родственникам. С ним она больше не хотела разговаривать. Их брак оказался разрушен. Мария Ивановна же жила с тяжелым сердцем. Она пыталась держаться подальше, но Андрей все равно приходил. Он приносил продукты, помогал по хозяйству, садился рядом и молчал. Им не нужны были слова, они уже слишком многое знали друг о друге. И однажды в теплый летний вечер они снова сидели вместе.
Солнце садилось за горизонт, окна окрашивались золотом. «Андрей», — сказала Мария Ивановна тихо, — «может, нам стоит отпустить это? Ты еще молодой, у тебя вся жизнь впереди. А я прожила свое». Он покачал головой. «Нет. Мое счастье там, где вы. Я не хочу больше жить в полуправде». Она заплакала, и он обнял ее. В этом объятии было все: отчаяние, нежность, сила и слабость одновременно. И хотя их история разрушила привычный уклад, хотя общество никогда не приняло бы их союз, для них двоих она стала смыслом жизни. Они знали, впереди их ждет непростая дорога, осуждение, одиночество, шепот за спиной. Но внутри горела искра, которую уже невозможно было потушить. И эта искра делала их живыми.